Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Господи, явися нам, благословим гряды во имя Господне, исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век, милость Его. Господи, явися нам, благословим гряды во имя Господне. Обышедше обы душами, а именем Господним противлягся и. Господи, явися нам. Господня. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Камень и Божий не вреду сотворишь, зиждущийся, бысь во главу угла от Господа, бысь сей, и есть дивен в очи всех наших. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Ангелов лицем благоговейно Тебе слово. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу предадим. Царь мира и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Ангелов радость приимшая, благоволила и все владычице, возвестите старице благочестивей радость о явлении иконы Твоей честные державные, и уже обретши по указанию Твоему, яко знамение милости Божией к нам грешным, благодарственно воспоем тесицы. Радуйся, море Господне, тайны нам открывающая, радуйся, гнев Его праведный на недвижимый умягчающая, радуйся, нечестивый зловерь обличение, радуйся, гордыни их низложение, радуйся, веры христианские утверждение, радуйся, почитание святых икон и священие, радуйся, тихое пристанище спасения душ наших, радуйся, всемилостивая заступница нашего престола, святые Троицы, радуйся, обеты скорби наше избавление, радуйся, церкви православное утверждение, радуйся, звездонья вечернего света нас озаряющая, радуйся, Мати Света всех просвещающая, радуйся, Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского. Видящий все непорочное с высоты небесного жилища своего, и где же с Сыном Твоим во славе пребываешь, и скорбь верных рабов Твоих, яко гневного ради Божия посещение, вера Христова поругаема бывает нечестивым зловерием, благоволилось явите нам икону Твою державную, да все христолюбивые люди усердно молятся пред ней, верно вопиющие Богу. Аллилуйя! Разуму нашему просвещение свыше исходатайствуй, Пресвятая Богородице, да познаем, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная, и сердце направи, еже со усердием творить ее. Тебе же, всемилостивая заступница, непрестанными гласы восхваляти. Радуйся явлением честной иконы Твоей, тьму лютых обстояниях нас отгоняющая, радуйся лучами чудес всех просвещающая, радуйся душевными и телесными очисы ослепших прозрение, радуйся в врачебных смыслах просвещение, радуйся всех уповающих на Тя непостыдная надежда, радуйся вдов и сирот надежной покрови, радуйся алчущих питательнице, радуйся духовных сокровищ подательнице, радуйся богомудрых премудрых доброта, радуйся пресветлая божественная красота, радуйся цвете нетления, радуйся устояние Христово благоухание, радуйся Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского. Силу божественные благодати дары нам, Пресвятая Богородице, во еженеуклонно и непреткновенно ходите нам спасительным путем Христовых заповедей, сердцем же усты непрестанно воспевайте всемогущему Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Имущая Тя, Богоизбранная заступница рода христианского, яко зарю светлую, просвещающую душ наших темноту и разгоняющую мрак сердечного неведения нашего, припадаем к честней иконе Твоей державней и с умилением вопием тесицы. Радуйся, сохраняйте и спасайте всех призывающих Тя обещавшая, радуйся, прославляющих Тя прославляющая, радуйся, к Сыну Твоему и Богу нашему молитвы верных приносящая, радуйся, благодать Твою иконам Твоим честным даровавшая, радуйся, все вселенные лучами Твоей благодати озаряющая,
благодати подательнице, радость века Тобой от вечной смерти освобождаемся, радость века Тобой бесконечной жизни сподобляемся, радость чистейшая Херувим и славнейшая Серафим, радость Мати Святой Царицы Небесная, радость Владычнице всех милостей, Отца нас пред Богом заступнице, радость Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского. Буря житейского моря сокрушает духовный корабль наш волнами мирских попечений, и мир убогих душ наших мятеца, и где обрящим тихое пристанище спасения, токму на Тя возлагаем надежды Владычицы, имущей бы державу непобедимую от всяких бед, глада, скорбей и болезней избави нас, верно вопиющих Богу. Аллилуйя! Слышавши, православные люди, повеление Твое, Владычице, молитесь пред образом Твоим державным, со умилением сердечным прибегают к Твоему всесильному заступлению у престола всемогущего Бога и благоговейно вопиют тесицы. Благословенная Отца Небесного, радуйся, родительница неискусомужная Сына Предвечного, радуйся, демонские полки побеждающая, радуйся, враги спасения человеческого поздравляющая, радуйся, века воли Твоей сокрушаются языческие главы, радуйся, века верней Тобою сподобляется слава. Радуйся, телес наших безмездной целительнице, радуйся, душ наших царствия горнему пути водительнице, радуйся, яко сотвори тебе величие сильный, радуйся, яко презри на смирение Твое, Господь, радуйся, Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского. Богатечная звезда, явися нам, Владычице, честная Твоя икона державная, страну российскую все обтекающая, и лучами чудес Твоих осеивающая всех блуждающих по морю страстного жития, мрак печали и мглу всяческих недугов и скорбей прогоняющая, и наставляющая на путь спасения с верою к Тебе притекающих и вопиющих Богу. Аллилуйя! Скорбей и злых обстояний явилась си нам, Владычице, велю милость обретением честные иконы Твои державные, да все с верой молящиеся пред нею примут здравие и душ спасение, всего ради мы прославляя Твое милосердие неизреченное, усердно вопием тесицы. Радость осветила незаходимое светом истинного Бога познания нас просвещает. Радуйся, враздарница, двери райские верным отверзающая, радуйся, многотекущая реко божественной благодати, радуйся, неисточимый источниче святыни, радуйся, ко благочестию наша наставница, радуйся, душа наших освящение, радуйся, кающихся грешников с Богом примирение, радуйся, добрые обеты приемлющая, радуйся, благим намерением способствующая, радуйся, злые начинания разрушающая, радуйся, вражие козни расторгающая, радуйся, скорой человеку помощнице, радуйся, Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского.
Воспеваем Твое милосердие, досточудное и многое к нам снисхождение, Пресвятая Богородице, не пристаешь, ибо молитесь о нас, грешных, Сыну Твоему и Богу нашему, еже отвратите гнев Его праведный на недвижимый, и помилуйте всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Воссевает в души наши омраченные скорбью и унынием от множества согрешений свет благодатного утешения, и сердце наше исполняется веселье и радости, егда непрестанными Твоими, Владычице, вразумлениями, возбуждаешь нас вопить и к щедрому Богу, да милостив будет и простит нам прегрешение наше, не примолчи, убо Владычице наставляющий и вразумляющий нас, зовущих тесице. Радуйся в скорбях и болезни, долготерпение нас научающая, радуйся вся помышление наше к распятому за грехи мира Спасителя устремляющая, радуйся страдания Его и крестную смерть памяти наша обновляющая, радуйся правосудием Божиим, кожесточенным и нераскаянным нас устрашающая. Радуйся ожиданием будущих небесных благ нас услаждающая. Радуйся к наследству нетленному и вечному нас приводящая. Радуйся наследники Царствия Божия нас утворяющая. Радуйся трапеза святая хлебом жизни нас питающая. Радуйся, маслина благоплодная, лей милости сердца умягчающая. Радуйся, яко молитвы пред иконой Твоей приемлем духовное утешение. Радуйся, яко сердца наши даруйши благодатное сокрушение. Радуйся, яко благостыни в своей угошайши нас об нечестия. Радуйся, Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского. Хотя и всем человеком спастися и в разум познания истины прийти, премилосердный Господь и Создатель наш, послав одни гневного посещения Своего ангела пресветла, в новоявленнем образе Твоем державнем, да все с верой молящиеся пред Ним примут помощь и заступление Твое всесильное, и радостно вопиют всемогущему Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Новую показа милость всех Творец и Владыка наш Господь, егда положив в гневе своем наказать и род человеческий огнем, мечем, гладом и болезнями, сотвори сие наказание для многих человеков ко вразумлению, во спасение душ, сего ради и мы, Владычице, припадающие при чистому образу Твоему державному, усердно молим Тя, не дашь нам погибнуть и до конца, но милосердие двери отверзи нам, вопиющим тесице. Радуйся, неприступного божества сияние, радуйся, ангельское непрестающее удивление, радуйся, рабов Божий, тайное вразумление, радуйся, заступница всех сущих скорбих и болезней, радуйся, благодатное бесстрастие, ищущим Его подающая, радуйся, всем чистоте, целомудрие, живущих землю, радуйся, пристанище небудрое, подвижников благочестия, радуйся, гневу Божием, разумляющий сынов нечестия, радуйся, безмолвствующих, сладкое собеседнице, радуйся, отшельников Христа ради крепкое упование, радуйся, постников божественное радование, радуйся, пустына жителей, тихое веселье. Радуйся, Мати Божия державная, заступница усердная рода христианского. Странные пришельцы,
есть мы на земли сей. Житие бо наше суетно и маловременно есть. Мы же смерти безместные во ум никогда же приемлем, не помышляем о страшном судище Христове, о нем же имам и праведному судьи предстати и дать ответ о всяком же деле и слове. Тем же молим тебя, владычице, возбуди нас скоро от сна греховного, да сподобимся твоим ходатайства, получите беззаконием наше прощение и во гласе радования воспевайте Христу Богу. Аллилуйя! Вся бывше горе к небесным взята еси, и земных не оставляешь, и Пресвятая Богородице, священным твоим предстательством, имаше будешь знамение к Сыну твоему и Богу нашему. Тем же утверди, владычице, в мире глубоце, страну нашу православную, и вся полезная даруй рабом твоим, да величающе воспоем ти таку. Всякое естество ангельское, удивися делу Твоего милосердия, Господи, яко даровалась и нам талика твердую и теплую заступницу рода христианскому, во дни гневного своего посещения, нам невидимо спребывающую, слышащую же Тебе поющих, аллилуйя. Вещание, не просвещение светом истинного богопознания, поклонившись золотому тельцу по слову же апостола, всяк любостяжатель есть идолослужитель, всего ради Божие гневное посещение всему миру зряще, и мы грешнее смиренно молим тебя, владычице, у милостиви Создателя, да почится гнев свой праведный приложите на милость, и помиловайте нас, вопиющих тесице. Радость яко Твоей помощи и заступления никогда же нас лишаешь. Радость яко ум нашим врачебным небрежением светлым Твоим покровом озаряешь. Радость яко Тобой страстей телесных избавляемся. Радость яко Тобой сладостей духовных исполняемся. Радость от верное православие укрепление, радость от честное спаса нашего на силы похваление, радость его времени и жизни полезная нам подающая, радость и душевные раны наши или спасительным умощающая, радость и яко из рода беззаконий наших рукой Твоей помощи нас излечаешь, радость и яко греховный сон душевредный нашей ленности.
сердечное сокрушение в нас рождающая. Радость, яко творишь, и всем спастись от державный покров Твой прибегающий. Радуйся, Мать Божия державная, заступница усердная рода христианского. Спасти, хотя многие люди от держащих их скорбей и болезней, и веру их утвердите во всесильное заступление Твоей Владычице, даровала и нам изображение честные иконы Твои державные, да все видящие являемую Тобою милость вопиются умилением Богу. Аллилуйя! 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 Стеная си Богородица, Дева Российской стране явилась и си честными иконами, изливая чудеса в обраниях и осеняя благодатную помощью Твоей христолюбивых воинов, под державным бо покровом Твоей благости, российская страна созидашася, и врата адова не одолеша, православные церкви Христовые, сего ради припадающих честной иконе Твоей державни, радостно вопием теси. Державным бо покровом Твоей благости пребываем в непостыдней надежде всесильного заступления Твоего за негрешные, и все упование наше на Тя возложивши, радостно вопием Богу. Аллилуйя! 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 Светильницы наши угасоша, елей же благих дел неима мы, о еже возжищи благодать Духа Святаго, и где обрящимся окаянии сном греховным отягчении, и когда постигнет нас внезапно в полуночи час кончины нашей, но да не услышим и мы, як уже юродивые девы грозного гласа жениха, не вем вас. Помози нам, Владычице, наполни сосуды душ наших елеем благих дел, паче же милосердие и смирение, да благодарственно воспоем тесицы. Радуйся, яко воспоминанием грядущего грозного суда Божия, грехов нас отрепавши. Радуйся, яко душа наша, яко невесту, ко сретению прекрасного жениха Христа, предуготовляйте нас получавши. Радуйся, яко возбуждаешь нас на вся день же и час, приносите Христову молитвы, прошение и благодарение. Радуйся, яко с мудрыми девами, душами праведных, нити во брачный чертог Сына Твоего и Бога нашего помогаешь. Радуйся, яко в ризу непорочности и чистоты облечися нам способствуешь. Радуйся, яко стати нам на страшном суде Христове одесную Его ходатайствуешь. Радуйся, яко благоутробие Божие причастие нас к лику избранных умоляешь. Радуйся, яко в нашем врачебном небрежении в свету своим озаряешь. Радуйся, яко голубину простоту и ангельскую кротость стяжать и нам преискренне желаешь. Радуйся, яко самоотвержение, отречение от своей нашей воли и обучите нас чести.
человеком владеческое незлобие даровать нам способствуешь. Радость века хладное сердце наше молитвами воспламенять и нам помогаешь. Радость, Мать Божия державная, заступница скверная рода христианского. Благодать прияла иси, Владычица, от всемогущего Господа Бога, миловать и благочестивых чад Церкви Христовой, и вразумлять и нечестивых сынов Ея, всего ради притекающий под державный покров Твоей благости, усердно молим Тебя, Владычице, избави нас от ухищрений духов злобы, расслабляющих нашу душу и тело ленностью и нерадением, и возбуди нас от сна греховного, да благодарственно воспоем Богу. Аллилуйя! Твоя чудеса, бывшие в древние и настоящие времена, хвалим Тебя, Владычице, як живоносный источник благодати и неистощимую чудес реку, бездну бо милости и щедрот даровал еси роду христианскому явлением честных икон Твоих, сего ради мы, припадающих число икони Твоей державни, с умилением вопием тесицы. Радуйся, Церкви Небесной, земные украшения, радость святейства, честные покрови ограждение, радость вечестная похвалу и благоговейны, радость святое пророческое сбытие, радость светвальных апостолов восхваление, радость омолвки неверных устрашающая, радость славы чудес твоих верных мыслей озаряющая, радость и печаль, скорбь нашу радость притворяющая. Радость, яко молишь, и Сына Твоего, и Бога нашего, всем нам спастися. Радость, яко творишь, и милости всем державный Твой покров притекающим. Радость, заступница всех сущих скорбих и болезней. Радость, всем с верой Тебе молящимся, полезная дарующая. Радуйся, Мать Божия державная, заступница усердная рода христианского. О всепетая Мать державная Владычице, прими ныне сие малое моление наше, и величие ради благости Твоя и неизреченных щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошения наше, даруй нам вся потребная к животу и благочестию, избави нас от клада болезней и печали, и Царствие Небесного наследники всех сотвори, верно вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! О всепетая Мать и державная Владычице, прими ныне сие малое моление наше, и величие ради благости Твоя и неизреченных щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошения наше, даруй нам вся потребная к животу и благочестию, избави нас от клада болезней и печали, и Царствие Небесного наследники всех сотвори, верно вопиющих Богу. Аллилуйя! И величия ради благости Твоей и не
родившая, благоволила Иси Владычице, возвестите старице благочестивее радость о явлении иконы Твоей честные державные, юже обретшие по указанию Твоему, яко знамение милости Божией к нам грешным, благодарственно вопием Те сице. Радуйся, воля Господня, тайна нам открывающая, радуйся, гнев Его праведный, над недвижимым умягчающая, радуйся, нечестивый, зловерие, обличение, радуйся, гордыни, изложение, радуйся, веры, христианские утверждения, радуйся, почитание святых икон и священие, радуйся, тихое пристанище, спасение душ наших, радуйся, всемилостивая заступница нашего престола, святые Троицы, радуйся, беды скорби наше избавление, радуйся, церкви православное утверждение, радуйся, звездой невечернего света нас озаряющая, радуйся, Мать Света всех просвещающая, радуйся, Мать Божия державная, заступница усердная рода христиана. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Всякое дыхание. Нам слышание святаго Евангелия Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрость прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И Духа Твоему. От Луки святаго Евангелия чтение. И в ниде в дом Захарии, целовая Елизавет,
и бысть, як услыши Елизавет целование Марина, взыграся, младенец, в чреве я, и исполнися Духа Святой, Елизавет, и возопи гласом в велем рече, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, и откуда мне сие, да приди, Мать Господа моего, ко мне, себо яко бысть глаз целования твоего во ушию моею, взыграйся, младенец, радощами во чреве моем, и блаженно веровавшая, яко будет совершение глаголанным ей от Господа. И рече Мариам, величит душа моя Господа, и возрадовайся, дух мой, о Бозе спасе моем, яко презре на смирение рабы своя, всего отныне ублажат мя всеродие, яко сотвори мне величие сильное и святое имя Его. Прибыжи Мариам с ней, яко 3 месяца, и возвратися в дом свой. Слава Господи, слава Тебе! Страны воеводе победительные песни приносим, яко даровася нам держава Твоя, и нечисто же устрашим. Нашим святейшим патриархе Алексии и о экзархе его господине нашим высокопреосвященнейшем митрополите Филарете и всей во Христе братьи наши. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молимся о Богохранимей и стране нашей властях и воинстве и яда тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, ежемилостивым оком презрете на святую церковь и соблюсти ее невредимую, непреоборимую от ереси и нестроений, и миром своим оградите, молимся Тебе, Спасителю наш, скоро услыши, и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, еже примирите разделение среди народов Отечества нашего, и силою Святаго Духа обратите всех на путь мира и братолюбия, цем все скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Давай заповедь Твою нам, еже любите Тебе Бога нашего и ближнего своего сотвори, да ненависть, вражда, обиды и прочие беззакония прекратятся, истинная же любовь и мир Твой да царствуют среди народов Отечества нашего. Молимся Тебе, Спасителю наш, скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братью нашу и за вся православные христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих, море далече, и милостив, милостив буди, владыку о грехах наших и помилуй мы. Милостив Бой, человека любит Бог еси,
и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Пресвятей Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии, с умилением сердец помолимся. О мира заступнице, Мати Всепетая, со страхом и верою, и любовью припадающей пречестной иконою Твою державную, усердно молим Тя, не отврати лица Твоего от прибегающих к Тебе, умоли, милосердная Мати Света, Сына Твоего и Бога нашего, сладчайшего Господа нашего Иисуса Христа, да утвердит державу нашу в благоденствии и избавит нас от междоусобной брани, да укрепит святую церковь нашу православную и непозыблему соблюдет ее от неверия, раскола и ересей. Неимовы буйные помощи, разве Тебе, Пречистая Дева, Ты сих всесильная христиан, заступница пред Богом, праведный гнев Его умягчающая, избави всех с верою Тебе молящихся от падений греховных, от навета злых человек, от глада, скорбей и болезней. Даруй нам дух сокрушения, смирение сердца, чистоту помышлений, исправление греховной жизни и оставление согрешений наших. Да все благодарни, воспевающие величие Твоя, сподобимся небесного царствия, и там мы со всеми святыми прославим пречестное великолепое имя в Троице славимого Бога, Отца, Сына и Святого Духа. И рыдах, и взывах к Тебе, Владычице. И рыдах, и взывах к Тебе, Владычице. Но невозмогу есть глаз мой. Но невозмогу есть глаз мой. И заглушися вопль мой от потока грех моих. И заглушися вопль мой от потока грех моих. И как умолю Тя. И как умолю. Сама ободашь мне молитву и сохрани раба Твоего. Сама ободашь мне молитву и сохрани раба Твоего. Ише сердце мое и струпьем испещрися глава моя. Ише сердце мое и струпьем испещрися глава моя. Изнемогости от мрака очи мои. Изнемогости от мрака очи мои. И уязвен есть в ближню мою. И уязвен есть в ближню мою. Но Ты, яко державная, но Ты, яко державная, спаси ми и подашь мне велию милость. Спаси мя и подашь мне велию милость. Неправда, яко море скрыть землю Твою. Неправда, яко море скрыть землю Твою. И ныне люди потопляемые есть мы. И ныне люди потопляемые есть мы. Но Ты простри десницу Твою. Но Ты простри десницу Твою. И яко всехвальная. И яко всехвальная. Поставлены на камени веры. Поставлены на камени веры.
и спасины владычице, и спасины владычице, спасины и утверди посреди нас державу твою, спасины и утверди посреди нас державу твою. Змин равноднесь показуется стадо твое, змин равноднесь показуется стадо твое. Яко ветром обуреваемыесь мы, яко ветром обуреваемыесь мы, и не можем терпеть, и не можем терпеть. Но ты, яко благая, утиши воды пререкания, но ты, яко благая, утиши воды пререкания, и не отвержи раб своих, и не отвержи раб. Сохраняя нам и присно милость твою, сохраняя нам и присно милость твою, аще не ты, Богородительнице, паче всех превознесенная, аще не ты, Богородительнице, паче всех превознесенная, аще не ты, о стену нерушимое мирови радости, аще не ты, о стену нерушимое мирови радости. То уба умолит за ны Сына Твоего Христа Бога нашего, кто уба умолит за ны Сына Твоего Христа Бога нашего, и помилует сокрушенных сердцем и скорбных людей своих, и помилует сокрушенных сердцем и скорбных людей своих. Пред тем же и буди ходатайца неусыпне, и спаси нас. Пред тем же и буди ходатайца неусыпная, и спаси нас. Придите всеверние, придите всеверние, и купно соборы сотворше, и купно соборы сотворше, возопием державней владычице, возопием державней владычице, и так о к ней возглаголем, и так о к ней возглаголем. В сини ключи мы есть мы, того ради припадаем к ти, в сини ключи мы есть мы, того ради припадаем к ти. И молим Тя с одерзновением и верою зовуще, и молим Тя с одерзновением и верою зовуще, не презри нас окаянных, не презри нас окаянных, почися на умоление и спаси вся православная, почися на умоление и спаси вся православная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Не надейтесь на князи приходящие, нечестиво вас могут и сыны человеческие суть, и сын от его былие, и никто же их помянет. Но молитесь, братья, молитесь, и примет вы под кров свой Матерь Бога нашего, и упокоимся, люди, под ризой Твоя. И мудрость Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшая, сущая Богородица, Тебя величает. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистые Своей Матери, святых славных, всех хвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благо человека любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй.